Николай Васильевич Гоголь. Вечера на хуторе близ Диканьки. Майская ночь. Часть первая. Не беспокоясь ни о чем, не заботясь о разосланных погонях, виновник всей этой кутерьмы медленно подходил к старому дому и пруду. Не нужно, думаю, сказывать, что это был Левко. Черный тулуп его был расстегнут, шапку держал он в руке, пот валил с него градом. Величественно и мрачно чернел кленовый лес, стоявший лицом к месяцу. Неподвижный пруд подул свежестью на усталого пешехода и заставил его отдохнуть на берегу. Все было тихо. В глубокой чаще леса слышались только раскаты соловья. Непреодолимый сон быстро стал смыкать ему зеницы. Усталые члены готовы были забыться и онеметь. Голова клонилась. «Нет, эдак я засну еще здесь», — говорил он, подымаясь на ноги и протирая глаза. Оглянулся. Ночь казалась перед ним еще блистательней. Какое-то странное, упоительное сияние примешалось к блеску месяца. Никогда еще не случалось ему видеть подобного. Серебряный туман пал на окрестность. Запах от цветущих яблонь и ночных цветов лился по всей земле. С изумлением глядел он в неподвижные воды пруда. Старинный господский дом, опрокинувшись вниз, виден был в нем чист и в каком-то ясном величии. Вместо мрачных ставней глядели веселые стеклянные окна и двери. Сквозь чистые стекла мелькало позолота, и вот почудилось, будто окно отворилось. Притаивший дух, не дрогнув и не спуская глаз с пруда, он, казалось, переселился в глубину его и видит. Наперед белый локоть выставился в окно, потом выглянула приветливая головка с блестящими очами, тихо светившими сквозь темно-русые волны волос, и оперлась на локоть. И видит, она качает слегка головою, она машет, она усмехается. Сердце его разом забилось. Вода задрожала, и окно закрылось снова. Тихо отошел он от пруда и взглянул на дом. Мрачные ставни были открыты, стекла сияли при месяце. «Вот как мало нужно полагаться на людские толки», — подумал он про себя. «Дом навехонький, краски живы, как будто сегодня он выкрашен. Тут живет кто-нибудь». И молча подошел он ближе, но все было в нем тихо. Сильно и звучно перекликались блистательные песни соловьев, и когда они, казалось, умирали в томлении и неге, слышался шелест и трещание кузнечиков или гудение болотной птицы, ударявшей скользким носом своим в широкое водное зеркало. Какую-то сладкую тишину и раздолье ощутил Левко в своем сердце. Настроив бандуру, заиграл он и запел. Окно тихо отворилось, и та же самая головка, которой отражение видел он в пруде, выглянула, внимательно прислушиваясь к песне. Длинные ресницы ее были полуопущены на глаза. Вся она была бледна, как полотно, как блеск месяца. Но как чудна, как прекрасно! Она засмеялась. Левко вздрогнул. «Спой мне, молодой казак, какую-нибудь песню», — тихо молвила она, наклонив свою голову на бок и опустив совсем густые ресницы. «Какую ж тебе песню спеть, моя ясная паночка?» Слезы тихо покатились по бледному лицу ее. «Парубок», — говорила она, и что-то неизъяснимо трогательное слышалось в ее речи. «Парубок, найди мне мою мачеху. Я ничего не пожалею для тебя. Я награжу тебя. Я тебя богато и роскошно награжу. У меня есть рукавья, шитые шелком, кораллы, ожерелья.
Я подарю тебе пояс, унизанный жемчугом. У меня золото есть. Парубок, найди мне мою мачеху. Она страшная ведьма. Мне не было от нее покою на белом свете. Она мучила меня, заставляла работать, как простую мужичку. Посмотри на лицо. Она вывела румянец своими нечистыми чарами щек моих. Погляди на белую шею мою. Они не смываются. Они не смываются. Они ни за что не смоются, эти синие пятна от железных когтей ее. Погляди на белые ноги мои. Они много ходили не по коврам только, по песку горячему, по земле сырой, по колючему терновнику они ходили. А на очи мои, посмотри на очи, они не глядят от слез. Найди ее, парубок, найди мне мою мачеху. Голос ее, который вдруг было возвысился, остановился. Ручьи слез покатились по бледному лицу. Какое-то тяжелое, полное жалости, грусти чувство сперлось в груди парубка. «Я готов на все ради тебя, моя паночка», — сказал он в сердечном волнении. «Но как мне, где ее найти?» «Посмотри, посмотри», — быстро говорила она. «Она здесь. Она на берегу играет в хороводе между моими девушками и греется на месяце. Но она лукава и хитра. Она приняла на себя вид утопленницы. Но я знаю, но я слышу, что она здесь. Мне тяжело, мне душно от ней. Я не могу через нее плавать легко и вольно, как рыба. Я тону и падаю на дно, как ключ. Отыщи ее, парубок». Левка посмотрел на берег. В тонком серебряном тумане мелькали легкие, как будто тени, девушки в белых, как лук, убранный ландышами рубашках. Золотые ожерелья, манисты, дукаты блистали на их шеях. Но они были бледны. Тело их было как будто сваяно из прозрачных облак и будто светилось насквозь при серебряном месяце. Хоровод, играя, придвинулся к нему ближе. Послышались голоса. «Давайте ворона, давайте играть в ворона!» Зашумели все, будто приречный тростник, тронутый в тихий час сумерек воздушными устами ветра. «Кому же быть вороном?» Кинули жребий, и одна девушка вышла из толпы. Левка принялся разглядывать ее. Лицо, платье, все на ней такое же, как и на других. Заметно только было, что она неохотно играла эту роль. Толпа вытянулась вереницей и быстро перебегала от нападения хищного врага. «Нет, я не хочу быть вороном», — сказала девушка, изнемогая от усталости. «Мне жалко отнимать цыпленков у бедной матери». «Ты не ведьма», — подумала Левка. «Кто же будет вороном?» Девушки снова собрались кинуть жребий. «Я буду вороном», — вызвалась одна из середины. Левка стал пристально вглядываться в лицо ей. Скоро и смело гналась она за вереницей и кидалась во все стороны, чтобы изловить свою жертву. Тут Левка стал замечать, что тело ее не так светилось, как у прочих. Внутри его виделось что-то черное. Вдруг раздался крик. Ворон бросился на одну из вереницы, схватил ее, и Левку почудилось, будто в ней выпустились когти, и на лице ее сверкнула злобная радость. «Ведьма!» — сказал он, вдруг указав на нее пальцем и обратившись к дому. Паночка засмеялась, и девушки с криком увели за собой представляющую ворона. «Чем наградить тебя, парубок? Я знаю, тебе не золото нужно. Ты любишь Ганну. Но суровый отец мешает тебе жениться на ней. Он теперь не помешает. Возьми, отдай ему эту записку». Белая ручка протянулась, лицо ее как-то чудно засветилось и засияло. С непостижимым трепетным и томительным биением сердца схватил он записку и проснулся.